Всем привет, меня зовут Вика. Сегодня давайте посмотрим довольно такой серьезный расклад. Может быть, в чем-то он будет философский. Что будет дальше в личной жизни? Как жить дальше? Да, вот многие из вас пишут мне в комментариях, за что я очень вам благодарна, да, за ваши комментарии, за ваши истории. Как жить дальше, где найти женщину, да? Ну, конечно же, адрес вам карты Таро не скажут, где ее искать, да? Но, может быть, какие-то вот зацепки, что-то подскажет, да, может быть, как-то себя вести нужно по-другому с женщиной, где знакомиться и так далее. Давайте посмотрим, что будет дальше в вашей личной жизни, будет ли другая женщина, и что вообще нужно сделать, чтобы ее, может быть, быстрее найти, куда пойти, куда податься, да? Итак, настраиваемся на расклад, фантазируем, какую женщину вы хотите. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Итак, погнали! Какая сейчас у вас ситуация? Эмоции вас переполняют. Вот с одной стороны, вас переполняют эмоции, вот у вас столько накопилось, знаете, вот нерастраченной любви, что ли. Вот столько накопилось нежности, ласки. Вам хочется уже отдавать это. Вот хочется найти ту женщину, которой вы будете вот отдавать всего себя, потому что вы по натуре такой, что вам нужно отдавать, делиться с кем-то. Вот вы в прежних отношениях были таким же. То, что это не оценилось, это уже другой вопрос, другой расклад. Сейчас ваша женщина, которую вы любили, она на расстоянии. Скорее всего, вы сейчас один, без серьезных отношений. У вас сейчас какой-то вот тупик в жизни, да, вы не знаете, где найти женщину, будет ли вообще у вас женщина, какие-то по жизни у вас идут сомнения, у кого-то может даже по работе еще проигрываться проблемы. Но, повторюсь, эмоции вас настолько захлестывают, вот вам так хочется, да, вот вам уже чуть ли не снится, что у вас новая женщина, новая любовь. У вас столько накопилось нерастраченной любви, что вы просто уже скоро захлебнетесь этой любовью. Так, что еще у вас происходит? У вас уже столько мудрости, знаний. Вы уже настолько умудренный опытом человек, что вы просто на раз-два, вы уже щелкаете женщин как семечки. Вот, знаете, любой мужчина, ну, который более-менее, я имею в виду, дружит с мозгами, как я говорю, да, любой мужчина, он имеет какой-то опыт уже, да, особенно если мужчина за 30, да, то в женщинах вы довольно неплохо разбираетесь. Потому что у вас был и горький опыт, вас предавали, возможно, не раз предавали, вам делали больно по жизни. Поэтому вы уже сразу видите, корыстная женщина или нет. Напишите в комментариях, кстати. Часто ли вас предавали, да? Видите ли вы корыстных женщин? Или же все-таки бывали ошибки, что вы поверили человеку, она оказалась корыстная? Напишите. То есть в женщинах вы, в принципе, уже ас просто, вы в них разбираетесь. Хотя, знаете, если мужчина влюбляется, то, как всегда, розовые очки никто не отменял. И мы на многие вещи закрываем глаза, потому что для мужчины очень часто что? Внешность, фигура и все, и мужчина пропал. Далеко не каждый будет смотреть на характер, там еще на что-то. Вот сначала вот у мужчины работают инстинкты, половые инстинкты. Первое, что мужчина, когда смотрит на женщину, он оценивает, вот как, знаете, как самец самку. Это я уже так психологически вам объясняю, да, кто не знает, может быть, гости канала, что я еще... Кроме таролога, я профессиональный психолог, поэтому периодически я так разбавляю моментами из психологии, объясняю некоторые моменты.
То есть мужчина, прежде всего, когда видит женщину, он оценивает ее как самку. В нем говорят инстинкты. А уже потом мужчина начинает рассматривать ее, вот, да, хочет ли он с ней отношений, либо же нет. Вот первое – это половой инстинкт. Поэтому очень часто мужчины и ошибаются в женщинах. Да, вот охмурила мужчину, особенно если женщина там творит чудеса в постели, то мужчины многие ведутся на это. Вот. А потом выбирают таких женщин в жены, и они показывают свое настоящее лицо, потому что брак, стабильные отношения – это не только постель, да, на одной постели далеко не уедешь, даже если это супер постель. Итак, немножко мы отошли от темы, продолжаем. В женщинах вы разбираетесь, и разбираетесь очень хорошо. Но вот у вас бывают такие моменты, когда вас женщины обводили вокруг пальца, даже несмотря на то, что вы в них разбираетесь. Так, да, вам попадались вот корыстные женщины, какие-то агрессивные, переполненные злостью, что ли, вот такие вспыльчивые, вот что-то не так, она вспылила, да. Ну, то есть по жизни вы вот как-то испытывали недостаток ласки, что-то. Я не беру во внимание вот те любовные одноразовые отношения, да. Есть мужчины, для которых они важны. Но у вас как-то вот, да, я вот смотрю даже по вашим комментариям. Некоторые пишут, что уже забыли даже, что такое женская забота, внимание, да, вот, ну, настоящие, как они должны быть от женщины. Не наигранная забота, чтобы получить денежки в ответ, а настоящая, вот, душевная вот какая-то забота, да, какая она должна исходить от женщин. Простите. Вот. Поэтому у вас, так знаете, вы уже немного даже отвыкли от настоящей любви, от настоящих отношений. Что будет дальше? Давайте посмотрим. А дальше вот у вас проигрывается любовь. Несмотря на то, что вы не верите, может быть, даже упираетесь, говорите, нет, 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 не хочу, боже упаси, да, как мне пишут. Не хочу, мне одному хорошо. Вы себя сейчас, знаете, посадили вот как в ловушку какую-то от личной жизни. Вот сижу одинокий в темнице сырой, да. Но в вашей жизни будет другая женщина. Будет любовь. Женщина такая со стержнем. Женщина, которая, знаете, сразу вы не поймете ее настоящее лицо. Вот потому что она тоже по жизни такая крым прошла. Обжигалась, ее обижали много по жизни, поэтому она поначалу тоже не покажет свое настоящее лицо. Я не говорю, что она там обманщица, притворщица, нет. Но вот она тоже будет к вам присматриваться. Вот я смотрю во многих раскладах, вот почему-то вот женщины тоже присматриваются к мужчинам, потому что и те обжигались, да, и теперь уже во следующие отношения очень так с опаской входят. Поэтому она тоже поначалу не покажет своего истинного лица. Женщина для серьезных отношений. Посмотрите, колесо фортуны у нас выпало. Шикарно. Посмотрите, женщина, которая придет судьбоносно, просто по судьбе, еще раз повторяю. Женщина, посмотрите, очень четко по карте видно, которая вас вот как бы вытянет, да, вот здесь как рука руку тянет. Она вытянет вас из того состояния недоверия, состояния какой-то вот обиды, злости, агрессии к женщинам. Вот, знаете, вот как из-под воды спасать утопающего. Вот так она вас вытянет из этой вашей темницы сырой, от которой вы, в которой вы закрылись от всех женщин. Вот она по тузу кубков, она вам подарит ту любовь, которой вы достойны.
Это будет взаимная любовь, это будет стабильность, это будет вот то, знаете, состояние комфорта, которое все мы так любим, к которому мы стремимся, да, когда хочется возвращаться домой, когда хочется что-то для нее делать, когда хочется даже покупать какие-то, я не знаю, там не обязательно золото, бриллианты, да, не у всех есть деньги на золото, бриллианты. Но когда хочется чем-то побаловать женщину, вот от души хочется и что-то купить, да, какую-то вкусняшку, какую-то, я не знаю, там безделушку, еще что-то, когда это самому хочется. Вот такая женщина заслуживает на это, потому что она умеет также отдавать. Вот она будет вас поддерживать, она будет подставлять свое хрупкое женское плечо, когда вам будет плохо. Для мужчины это тоже очень важно, женская поддержка. Это не значит, что плакаться в жилетку. Нет, это не значит, что мужчина слабак. Это всего лишь значит, что мужчина тоже человек, у него тоже есть чувства, тоже есть эмоции. И как в одном из видео я говорила, что ну, это неправильно, что мужчина не должен плакать, да, никто не должен видеть слабинку мужскую. Ведь вы же тоже люди, да, вот напишите в комментариях, вы согласны со мной или нет, да. Ну, то есть все мы одинаковые вот в этом плане, в эмоциональном. И женщинам, и мужчинам бывает больно. Поэтому такая женщина, она вот именно от природы создана, чтобы спасать вас. Вот спасать, поддерживать, да. Вот она настоящая женщина. И хозяйка, и любовница. Она и деньги умеет зарабатывать. То есть такой женщиной не пропадешь во всех отношениях. Вот. Поэтому выходите из темницы сырой вместе с этой женщиной. Да, посмотрите, вы с ней просто расцветете. Вот для вас начнется совершенно новый этап. Вот этап, когда даже окружающие увидят, что вот вы сияете от счастья. Вот сияете просто. Даже, может быть, кто-то из окружающих спросят, скажут, ты что, влюбился или что, да? Вот такое состояние. То есть, дорогие мужчины, если сейчас у вас даже какое-то невезение в жизни, вы не верите женщинам, вы не верите в женщин, поверьте, все женщины разные. И хорошие женщины тоже есть. Да, их мало, их нужно поискать, нужно перелопатить много, присмотреться, да. Я не говорю использовать, поматросил и бросил, ни в коем случае. Но нужно присмотреться к женщине, да, может пообщаться какое-то время. Потому что это очень, очень быстро видно. Элементарно можно проверить любую женщину. И на корысть, и на заботу, на внимание, на предательство, на все что угодно. Можно проверить женщину. А потом уже заводить с ней отношения. Кстати, я знаю таких мужчин, которые прежде чем начать серьезные отношения, вот в самом начале знакомства, они, ну, действительно, они проверяют женщин. Потому что уже обжигались по той простой причине. Поэтому не отчаивайтесь. В вашу жизнь скоро придет женщина, которая перевернет все с ног на голову. В хорошем смысле слова, конечно. Перевернет вашу жизнь на 180 градусов. Спасет вас. Вселит в вас радость, любовь и счастье. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И всем пока!